Работу национальной системы цифровой маркировки товаров «Честный знак» могут временно поставить на паузу, чтобы снизить нагрузку на производителей, которые сейчас без того работают в сложных экономических условиях. Парламент Татарстана уже выступил за мораторий, и наш регион это решение поддерживает, в частности, фракция «Единая Россия». Местные предприниматели обращаются в Госсовет Республики с соответствующим предложением. Мы сейчас уже работаем на пределе своих возможностей, потому что и с сырьем проблема с поставкой, и с ростом цен на сырье, и на упаковку, и на все это. В таких условиях нести еще дополнительную нагрузку по внедрению, обеспечению работоспособности вот этой системы маркировки просто невозможно. Просто невозможно. Авторы проекта предлагают приостановить полномочия правительства по утверждению перечня товаров, подлежащих обязательной маркировке, а также самих правил маркировки. По их замыслу, пятилетний мораторий на идентификацию товаров с помощью цифровых кодов избавит российских производителей от ненужных расходов. Сейчас затраты на маркировку прибавляют к стоимости товаров 10%. К слову, у Выльгородской сапоговаляльной фабрики давно претензии к честному знаку. В магазинах у нас при примерке валенок, надо же валенки расшить, они в пары сшитые, маркировка с биркой падает, теряется, соответственно, торговля не имеет права продавать уже эту продукцию. Они обязаны вернуть, мы обязаны повторно их замаркировать, а это время, зима короткая, и получается, что эта продукция зависает непроданная. Это для нас очень большая проблема. Мораторий могут ввести, если несколько регионов России поддержат эту инициативу. В случае принятия законопроекта из системы маркировки на пятилетний срок могут выйти все участники. И те, кто уже вступил в честный знак в 2019-2022 годах, и те, кто должен был вступить в 2023 году. Большинство уже понесли многомиллионные расходы на закупку и монтаж оборудования.